Я убила бы ее за эти слова, если бы могла. Но кровь — это слишком просто, слишком быстро. Истинная месть требует времени, как эта метель, которая пожирает все живое по кусочкам. 9 часов за рулем в этой проклятой метели. 9 часов, когда мир сузился до белой стены перед капотом и воя ветра, который бил по стеклам, словно хотел вырвать душу. Я везла торт, огромный, трехъярусный, с кремовыми розами, который я сама лепила до рассвета. Для матери. Ее 60-летие. Она просила именно такой, как в детстве, когда мы с Ольгой были еще детьми и верили, что семья — это навсегда. Я не хотела ехать. Москва, Новосибирск, почти 2000 километров, но мать позвонила неделю назад, голос дрожащий: «Приезжай, доченька. Ольга уже здесь, с детьми. Будет вся семья». Ольга. Сестра. Та, что всегда была любимой. Та, что забрала все. В голове крутилось одно — ее шепот вчера вечером, когда мы все собрались в гостиной материнской квартиры. Я только вошла, замерзшая, с коробкой торта в руках. Ольга обняла меня фальшиво, прижалась щекой. Как доехала? Надеюсь, она разобьется. Шепнула так тихо, что только я услышала. И улыбнулась. Улыбнулась той же улыбкой, что и в детстве, когда прятала мои вещи, чтобы я плакала. Почему она это сказала? Потому что торт был от меня. Потому что мать всегда хвалила мои руки, Аня печет лучше всех. Ольга ненавидела это. Ненавидела меня с тех пор, как отец ушел к другой, оставив нас в нищете. Мать винила меня, я была старшей, должна была удержать. Но ушла Ольга замуж первой, за богатого, родила двоих, а я осталась одна, с работой в Москве, с пустой квартирой. Метель усиливалась. Дворники едва справлялись, снег налипал на стекло пластами. Я сбавила скорость до 40, руки онемели на руле. В коробке рядом торт, наверное, уже сдвинулся. Но я не останавливалась проверять. Не могла. Если остановлюсь, замерзну. Как в тех историях про сибирские трассы, где люди умирают в машинах в 2 шагах от дороги. Вспоминала детство. Мы с Ольгой в одной комнате, в старой хрущевке. Она младшая на 3 года, всегда капризная. Я уступала: куклу, платье, внимание матери. А потом отец ушел. Ольга сказала матери: это Аня виновата, она с ним ругалась. Ложь. Но мать поверила. С тех пор я чужая. Ольга вышла замуж за Сергея, сына маминой подруги. Богатый, с квартирой в центре. Мать гордилась: моя Аленька устроилась. А я уехала в Москву, выживала одна. Звонила редко. Но на юбилей приехала. С тортом. Чтобы показать, я тоже могу. Ее шепот жег уши. Надеюсь, она разобьется. Она хотела, чтобы я опозорилась. Чтобы торт размазался по коробке, чтобы мать сказала: видишь, Аня даже торт не довезла. Чтобы Ольга осталась идеальной. Но я довезла. Въехала в город на рассвете, машина вся в снегу, как призрак. Мать открыла дверь, обняла: доченька моя. Ольга стояла позади, улыбка застыла. Я поставила коробку на стол, открыла. Торт цел. Розы на месте. Ольга побледнела. Как доехала? Спросила громко. Я посмотрела ей в глаза: нормально. Торт в порядке. В тот вечер за столом все ели мой торт. Мать хвалила: лучше магазинного. Ольга молчала, ковыряла вилкой. А потом, когда мы мыли посуду вдвоем, она снова шепнула: повезло тебе. Нет, сестра. Это не везение. Это я. Неделя после юбилея прошла в напряжении. Я осталась у матери, отпуск позволял.
Ольга с мужем и детьми жила в соседнем подъезде, приходила ежедневно. Дом полон голосов, смеха внуков. Но между нами с Ольгой лед тоньше сибирского. Я наблюдала за ней. Как она суетится вокруг матери, как целует в щеку, как рассказывает о своих успехах. Сергей купил новую машину, дети в элитной школе. А я сижу молча, пью чай. Мать иногда поглядывала на меня виновато. «Аня, ты бы тоже вышла замуж». Ольга знала, как ранить. Вечером, когда мать спала, она зашла ко мне в комнату. «Зачем приехала?» «Чтобы торт показать». «Думаешь, это что-то меняет?» Я не ответила. Только подумала: ты боишься, сестра. Боишься, что мать увидит правду. Правда была горькой. После ухода отца мы голодали. Мать работала на 2 работах. Я, 14-летняя, готовила, стирала, ухаживала за Ольгой. Она же плакала, требовала внимания. Когда пришло письмо от отца с деньгами для меня за хорошие оценки, Ольга украла его. Показала матери: «Смотри, Аня с ним переписывается, предательница». Деньги пропали. Мать меня била впервые. Я уехала в 18. Ольга осталась, вышла замуж. Стала хорошей дочерью. Теперь она видела во мне угрозу. Потому что мать старела, болела. Потому что завещание, квартира, могло перейти не только ей. Я начала планировать. Не сразу. Сначала просто наблюдала. Как Ольга жалуется матери на меня. Аня редко звонит, эгоистка. Как перехватывает мои подарки, говорит: «Это я купила». Однажды ночью я не спала. Сидела на кухне, пила чай. Ольга вошла: «Не спишь?» Совесть мучает. Я улыбнулась: «А твою?» Она рассмеялась: «У меня все хорошо». «А у тебя?» «Одинокая, в Москве, с кошкой, наверное». Это было последней каплей. Внутри что-то щелкнуло. Холодное, спокойное. На следующий день я, случайно, нашла старые письма. От отца. Те, что он писал мне, но Ольга прятала. Показала матери. Мать плакала: «Почему ты не сказала раньше?» Ольга в истерике, врет она. Хочет нас рассорить. Но семя посеяно. Вечером Ольга шепнула матери: «Аня завидует мне». Но мать уже сомневалась. Я уезжала через неделю. Ольга провожала злым взглядом. «Не приезжай больше», — сказала тихо. Я улыбнулась: «Обязательно приеду». На похороны, например. Она не поняла. Пока. Вернулась в Москву. Работа, пустая квартира. Но внутри — огонь. Не яркий, а тлеющий, как угли под снегом. Я начала собирать информацию. Тихо. Ольга в соцсетях хвасталась жизнью: фото с Сергеем, дети, отпуск в Турции. Но я знала правду. Сергей пил. Ольга жаловалась подругам в переписках: я взломала, несложно. Он изменял. С секретаршей. Я нашла доказательства, фото, сообщения. Не сразу. Сначала просто читала. Потом подумала: а если матери показать? Но нет. Слишком просто. Месть должна быть глубокой. Как рана, которая не заживает. Мать звонила часто, Оля нервная стала. Ругается. Я подливала масло: может, проблемы с Сергеем. Мать: не знаю. Ольга написала мне: прекрати матери мозги пудрить. Я: какая я? Просто правда. Она блокировала. Прошел месяц. Мать слегла, давление. Ольга ухаживала, но жаловалась: все на мне.
Я приехала снова. Без торта. С подарками для матери. Ольга встретила враждебно. Зачем? Мать просила. В больнице, мать в палате. Ольга вышла покурить. Я осталась. Мать шепнула, Аленька устала. Сергей. Не помогает. Я кивнула. Вечером, случайно, оставила телефон с открытыми фото измен Сергея. Ольга увидела. Истерика. Развод? Нет. Она простила. Но трещина пошла. Я уехала. Но семя росло. Лето. Мать выписалась. Ольга депрессия. Сергей ушел к той. Мать винила себя. Звонила мне, помоги Оле. Я приехала. Ольга в слезах. Ты довольна? Нет. Жаль. Ложь. Я была спокойна. Помогала. Готовила, убирала. Ольга видела, мать ближе ко мне. Она сорвалась. Ты всегда все портишь. Мать услышала. Скандал. Ольга уехала к подруге. Мать, Аня, остаться. Я осталась. Переписала завещание, тихо, через нотариуса. Ольга узнала. Звонки, угрозы. Я молчала. Осень. Ольга вернулась. Просила прощения. Фальшь. Я планировала финал. Зима снова. Мать хуже. Рак. Ольга ухаживала формально. Я приезжала чаще. Мать шепнула, квартира, тебе. Оля. Не заслужила. Ольга подслушала. Ненависть в глазах. Одна ночь. Я уехала в гостиницу, устала. Утром мать в реанимации. Отравление лекарствами. Ольга сама перепутала. Но я знала. Полиция. Доказательства, камера, которую я поставила. Ольга арестована. Мать умерла через неделю. Похороны. Ольга в наручниках на час отпустили. Она шепнула, это ты. Нет. Это ты сама. Год спустя. Квартира моя. Ольга, тюрьма. Попытка убийства. Я сижу одна. Торт пеку для себя. Вспоминаю метель. Те 9 часов. Месть удалась. Холодная, точная. Но внутри пустота. Как та белая стена. Семья разрушена. Навсегда. Я победила. Или проиграла. Все равно. Торт готов. Розы идеальные. Ем одна. Горько.